Итак, мы вырастили Мума. И это очень радует меня. Мы можем надеть на него седло и сесть на него. И я думаю, не лучшая идея кататься на нем в здании. Надо вывести его. Ух, ух. Надо еще расширить потолки. Иначе я тут с ним буквально умру. Ну, подождем, пока он отойдет. М -м да, он умный. Подожди. Хочешь липсток? Ладно. Теперь его кормить не надо. И на этом я прерву свою серию. Итак, мы вырастили ма. Расширили потолки. И все, мы можем летать. В следующей серии я скажу, как летать. И эта серия такая короткая, так как она является дополнением к выращиванию Все, всем удачи и пока.